Так нормально. Подальше. Сейчас ебанем. Или не сейчас. Это самый великий момент в Подальше. истории. Да не сцене вот это никуда. Мы присутствуем на Смотрите, самом... не через камеру. Отойди лучше, эй. Олег, отойди лучше. Мне или ему? Ну, где мы? Ну, ясно дело, что ему, потому что я стою прямо с тобой. Ну, что там, бенгальский, давай-ка еще поскорее. Блин, ну хуй знает, ну как бы немножко бенгальский, но ладно. Красиво. Ну,